Прежде чем приступить к монтажу лестницы, необходимо подготовить к сборке некоторые комплектующие. Для удобства транспортировки и хранения изделия габаритные детали были предварительно разделены на части. Наличие, количество и вид таких деталей зависит от типа и комплектации лестницы. Сборку лестницы начинается со сборки площадки из 4 металлических балок, скрепив каркас площадки болтами. К собранному каркасу площадки прикрепляют 4 опоры болтами.
площадку с опорами располагают в месте, где планируется установка лестницы. Далее необходимо произвести примерку двух верхних тетив площадки и к перекрытию верхнего этажа. Закрепляют тетивы к площадке болтами. К полученной конструкции аналогичным образом крепят две нижних тетивы. Производит окончательную затяжку крепежа тетив с площадкой. Кронштейны тетив и опоры к полу нижнего этажа и к стенке верхнего этажа прикрепляют анкерными болтами. В комплекте не поставляются. На собранный и закрепленный каркас устанавливают деревянные ступени и сборную площадку, состоящую из 3 частей. Ступени и площадка закрепляются саморезами. На каждую ступень, начиная с первой, устанавливают опор. Стойка опоры проходит сквозь ступень и крепится на нижнюю ступень или пол. Первая опора. Под стойкой необходимо будет просверлить отверстие. Опоры крепят к ступеням саморезами через фланцы и болтом снизу. Фланец фиксируется к стойке винтом или саморезом по металлу.
Завершает сборку окончательная затяжка резьбовых соединений и проверка всех креплений лестницы. Чтобы скрыть отверстие от крепежа на деревянном изделии и улучшить его внешний вид, нужны заглушки из дерева. Их можно приобрести в магазине, где покупалась лестница.